сегодня мы решили пройтись по Ведмеже Стажине, которую специально для своих гостей сделала Ведмежа Вежа. Вот это вот такую обзорность уже при спуске мы видим. К сожалению, с верхней точки обзорность очень плохая, так как там все засажено деревьями. Но сейчас при спуске вот такая вот красота. Там вот сверху это гора Захарберкут, на которую мы уже пытались подняться и все время попадали в туман. Как видите, сегодня там опять будет туман. А там внизу невероятной красоты поля. Сейчас мы, кстати, к ним тоже спустимся, а я потом их тоже вам покажу. По всей тропе растет очень-очень много вот, такого, вот таких вот кустиков ежевики. К сожалению, сейчас не сезон, ежевика начинается где-то только в середине июля. Поэтому попробовать ее нам не суждено. А еще здесь растет очень много папоротника. Вот смотрите. Что немножко для нас удивительно, так как у нас в городе этого нет. Вот такая вот красота у нас здесь. Так, Макс, привет. Да, вот такое вот красотище тут открывается. Мы поднимались на высшая точка в стежины же почти на одном уровне с горой Захарберкут.